Президент России Владимир Путин, комментируя свой кашель в понедельник, сообщил, что с его здоровьем все в порядке, а кашель – следствие занятий на прохладном воздухе. В понедельник на совещании по развитию аграрно-промышленного комплекса глава государства несколько раз покашливал. Позднее в этот же день на оперативном совещании с постоянными членами Совбеза РФ председатель Совета Федерации Валентина Матвиенко обратила внимание на кашель и побеспокоилась о здоровье президента, заметив, что на следующую неделю запланирован Международный женский форум, на котором его ждут. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии.